Молодец, Джина. Давай, Тайс, вперед. Ай ты мой сладкий. И папка. Хыть, вперед. Смотрите, вон, все дороги перекрыты. Деревья вон повалило непогодой. Собаки травку кушают, да? Целебную. Чтобы быть здоровыми. Ягодки вон. Черная смородина, красная смородина. Что хотите есть. Папка тут малинку собирает. Джинка выпрашивает у папки малинку. Давай, давай еще. Папка сам не ест, все для Джинки. Тазик раньше тоже любил. Ай, как вкусно, да, Джина? Джина, ты бы тоже могла вот так собирать малинку. Видишь, красная, надо сожрать. А то папка же тоже хочет. Так бы в две руки бы собирали, было бы больше. На. Эй, как вкусно. Джина, а где Тайсон? А похер, скажи, где там Тайсон? Тайшин, давай быстрее догоняй, Тайшин. Устал, Тайсон. Мы так много прошли. 100 тысяч миллионов километров, да, Тайсон? Устал, он сзади уже плетется еле-еле. Ну что, еще чуть-чуть осталось. Впереди будет речка, можно будет попить. Чё, Джина, пойдем гулять, тазика оставим, заниматься будем на площадке. Днем гуляем с Джиной, а тазик дома до вечерней прогулки. А с Джиной надо бегать, прыгать, заниматься, да? Она же у нас солдат неугомонный. С Джинкой пришли на площадку, а здесь посмотрите, какие широкие эти прутья. Я говорю, Джина, может быть, ты через дверь тебе не обязательно? Может быть, ты так пройдешь? Джинка, иди сюда. Джина, иди ко мне. Вперед. Да, вперед. Ко мне. Да вот тут, смотри, как широко. Давай пролазь. Джина. Две Джинки пройдут. Смотри, давай. Давай, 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 давай. Джина, ко мне. Иди, давай, ко мне. Давай. А, нет. Грудь не проходит. Ну ладно. Тогда через дверь. Ай, молодец. Апорт. Давай, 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 апорт. Давай, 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 быстрее, быстрее. Быстро. Быстро все делать надо. Голос. Апорт. Молодец. Давай, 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 давай. Быстрее, быстрее, быстрее. Шнелло, шнелло. Быстро. Быстро, русский, быстро. Давай вперед. Барьер. Ай, молодец. Дай, дай. Барьер. Хорошо. Барьер. Молодец. Барьер. Молодец. Барьер. Хорошо. Барьер. Молодец. Умничка. Классная площадка. Есть такой барьер. Джинка легко берет. Это тоже легко вообще перелетает. Но он в два раза выше. Приземляться вот посложнее. Поэтому вот на маленьком барьере надо прыгать. Заниматься, чтобы изнасиловать собаку. Да, Джинка? Молодец. Молодец, питбуль. Хороший питбуль. Голос.
Вкусная вода. Все, пойдем. Погуляли с Джинкой сейчас часа полтора, позанимались, столько площадок обошли, физкультурой позанимались. Сейчас идем домой, берем тазика и идем его выгуливать еще где-то на часик. Так что Джинка у нас солдат. Жена, молодец. Иди, зайка. Тася, ты мой хороший, Тася. Сейчас тебя возьмем, мы гулять еще раз пойдем. Собаки в шоке с этой игрушки. Тайшан, вообще-то мы с тобой гулять вышли. А он лежит. Джинка вон пасется на площадке. А Тайсон лежит. Че лежишь, Тайсон? Ты еще дома не належался разве? Ну ладно, пошли тогда. Погуляем в парк. Тина, пошли в парк. Тазик что-то лежит. Джинка вообще не устает нифига, неугомонная. Тайс, пошли. Давай, давай, Тайсон. Клюет. Да там карась, щучку, понял. Щучку? Три штучки. А-а-а. Там еще два. Джина, пошли. Тайсон, догоняй. Зови там, где остальные-то. Не видать там? Два бультерьера еще бегают. Да. А, хорошо. Фу, Джина, нельзя. Идем, значит, с собаками по тропинке. Рыбак стоит. Я говорю, клюет. Да так, поймал три штучки. Я говорю, щучку? Он говорит, три штучки. Я говорю, а. Он такой, о. Еще, говорит, одна на Тайсона. Первую собаку увидел. Вторую не заметил. Я говорю, там еще две. Он говорит, да, и смотрит, главное, в ту сторону еще. Я говорю, там два бультерьера. Ого. Все, говорит, твои? Я говорю, да. Говорит, у меня одна кошка. Я говорю, ну, понятно. Джинка не любит сзади плестись. Она впереди всех. Да, Джина?